Чувашская государственная филармония после обновления по отзывам зрителей меняет культурную жизнь города в темпе аллегро. И речь не только про гастроли приезжих исполнителей, но и про выступления коллективов, для которых филармония – дом родной. Они работают и над созданием премьерных программ, а в уже существующих топовых постановках появляются приятные обновления. Воздушный поцелуй Кристины Игнатьевой, художественного руководителя танцевальной компании «Нота G», улетел к артистам, а вечером вернется в зрительный зал. Для тех, кто пришел на золотые хиты мюзиклов, коллективы филармонии подготовили премьеру в рамках уже любимого формата. 3 сцены из 12 стульев, аукцион, свадьба и ария мадам Грицацуевой. Увы, брошенный вероломным Остапом. Но до того, как артисты услышат заслуженные аплодисменты, идут репетиции, репетиции и репетиции. Не только плановые, но и в любой удобный момент. Даже отсутствие музыки не мешает готовиться к ответственному соло. На выступлении прибавится, конечно, свет и спецэффекты, ведь на сцене обновленной филармонии возможно воссоздать любую фантазию режиссера. Свою особую роль сыграют и яркие костюмы. Для премьерных сцен их отшивали из натуральных качественных тканей, ориентируясь на фасоны, которым почти 100 лет. Ведь книга, ставшая основой мюзикла, была написана Ильфом и Петровым в 1927 году. Шелк, натуральная кожа для обуви – все делалось для того, чтобы отразить эпоху. Материалы можно посмотреть, да? Вот они все тактильно очень приятные, качественные. И обувь, да, натуральная. Как удобно? Да. Удобно. Моду того времени, например, на завышенную посадку мужских брюк, тщательно изучала Екатерина Тонюшкина, модельер и член Союза дизайнеров России. Это спектакль «12 стульев». Мы готовили новую сцену, которая называется «Свадьба Остапа и мадам Грицацуевой». То есть были созданы новые 10 костюмов, которые отражают весь характер сцены и эпохи. Движения кажутся легкими, как и сам жанр мюзикла. Но специалисты утверждают, что для профессионального становления артиста это лучший тренажер. Ведь здесь одновременно нужно петь, танцевать и работать в команде и на сцене. С одной стороны, жанр легкий для восприятия, но очень тяжелый в работе. Через мюзиклы можно донести достаточно много интересной, полезной творческой информации. Это и музыка, и хореография. Сейчас многие себя просят использовать всевозможные приемы, но профессионально занимаются немногие труппы. И в Чувашии это, наверное, единственный коллектив, который способен поставить именно сцены и мюзиклы полностью. Это коллективы филармонии. Впереди новые творческие вызовы, а значит, как сказал бы Остап Бендер, заседание продолжается. Прелестно! Анна Филиппова, Вадим Владимиров, Вести Чувашия. Будем жениться!